Две подруги чего-то поспорили, вдруг что такое электрический ток. Блондинкой являлась одна из подруг, а другая носила платок. И блондинка сказала: смотри вон туда, видишь лампочка на потолке. Видишь из потолка к ней ведут провода, видишь ножницы в моей руке. Если я провода возьму и отстригу, сразу станет темно, как у негра в штанах. Потому что я так отрезать смогу межорбитные связи в электронах. И блондинка полезла под потолок, держа ножницы в правой руке. Снизу ей победить электрический ток помогала подруга в платке. И сомкнулись ножницы, тупые края, и погас на всей улице свет. И одна под одной две подруги стоят, ни волос, ни платка на них нет. Победили они, электрический ток, ярче лампы горят, их большие глаза, волосы отрастут, купят новый платок, и плевать, что три дня, они будут за. Я Мишка Гумибер, вкуснющий гумибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гумибер. Я Мишка Гумибер, вкуснющий гумибер. Танцующий, поющий, клёвый Мишка Гумибер. О, я гуми-гуми-гуми, Мишка Гумибер. Гуми-гуми-гуми, Мишка Гумибер. Прыгай со мною вместе, смейся со мною вместе, хлопай со мной в ладоши, хлоп-хлоп-хлоп. Хлоп-хлоп-хлоп. Я Мишка Гумибер.